Тогда вдохнули воздуха побольше. И вдохнули туда на костер, дунули. Молодцы. И последнее приветствие. Дело раз, ладошки захлопали. Два ногами за дом, трюшки подняли, громко завещали. И под ваши аплодисменты дядя Сережа приглашает сюда детских ваших любимых писателей. Здравствуйте. На нашем празднике сегодняшнем присутствует огромное количество хороших и разных детских поэтов и вообще людей детской литературы. Итак, начали. Заведующий домом-музеем Корнея Чуковского, лауреат премии имени Корнея Чуковского Сергей Агапов. Ладошки хлопаем, друзья, веселей. Секретарь жюри премии имени Чуковского, лауреат премии правительства России и премии ДЭФИ Павел Крючков. Лауреат премии имени Чуковского поэт Марина Бородицкая. Замечательный детский прозаик Валерий Воскобойников приехал к нам из Петербурга. Литературный критик Ксения Молдавская. Поэт, лауреат премии имени Чуковского Игорь Жуков. Лауреат многочисленных премий в области детской литературы Айя Н. Лауреат премии имени Чуковского поэт Михаил Грозовский. Лауреат других премий, но тоже многочисленных, Наталья Волкова. Лауреат премии имени Чуковского радиожурналист Жанна Переляева. Где у нас Жанна? Поэт, лауреат премии «Мастер» Татьяна Стамова. Почти всех, кого я здесь объявляю, участники фестиваля имени Чуковского. Поэт, лауреат премии имени Чуковского Игорь Жуков. Композитор, основатель знаменитой группы «Последний шанс» Владимир Щукин. Лауреат многочисленных премий в области детской литературы, директор другого фестиваля, совсем не этого, который проходит в Российской государственной детской библиотеке, прозаик Юрий Нечипаренко. Поэт, лауреат премии «Новая детская книга» Римма Алдонина. Римма Петровна, мы вас ждем. Вы здесь. А как вы сюда выйдете? Никак? Проходите пока. Еще я буду объявлять других.